Мы чтить тебя привыкли с детских лет, и дорог нам твой образ благородный. Ты рано смолк, но в памяти народной ты не умрешь, возлюбленный поэт. Бессмертен тот, чья муза до конца добру и красоте не изменяла, кто волновать умел людей сердца и в них будить стремление к идеалу, кто сердцем чист средь пошлости людской, средь лжи, кто верен правде оставался, и кто берег ревниво светоч свой, когда на мир унылый мрак спускался. И все еще горит нам светоч тот, все гений твой пути нам освещает, чтоб духом мы не пали средь невзгод, о красоте и правде он вещает. Все лучшие порывы посвятить отчизне ты зовешь нас из могилы. В продажный век, век лжи и грубой силы, зовешь добру и истине служить. Вот почему, возлюбленный поэт, так дорог нам твой образ благородный. Вот почему неизгладимый след тобой оставлен в памяти народной.